Потому что вот эта штука, она хорошо работает от храпа, плюс оно, с другой стороны, как некая профилактика от всяких нагноений в горле, там вот, особенно какие-нибудь ангины, либо если у кого-то слабые там вот эти все. Часто воспалительные процессы в горле возникают, тоже все это очень хорошо убирает. Далее, следующее, это на вот мышцы носа. То есть, ну, чтобы восстановить вот эти вот крылья носа, внутри перегородки, чтобы вот мышцы там, короче говоря, нормально у тебя заработали. То же самое, штука хорошая при насморках, геморритах, вот как раз, которые тяжело, обычно долго лечатся. Делается следующим образом. Сначала ты берешь и от крылья носа, это вот эти вот кусочки, просто разминаешь пальцами, просто чтобы кровь притекла, это пока разогрев. А далее после этого начинаешь вот так вот по кругу здесь трешь и начинаешь выдыхать, но с вибрацией. Вибрацию на нос пускаешь. Ну так, хотя бы там полминутки-минуту. После этого точно так же выдыхаешь с вибрацией на нос, но уже простукиваешь вот этот вот участок. Вот, у тех, у кого какой-нибудь насморк, там вот в пазухах, когда накопления слизи идут, вот у них могут как раз сопли в этот момент потечь. Ну, потому что из-за вибрации как раз будет выбрасываться дрянь. А следующее, последнее, это берешь, вдыхаешь через одну ноздрю, то есть берешь пальцем, затыкаешь одну, например, там правую заткнул, потом через левую вдохнул, закрываешь и выдыхаешь с вибрацией вот сюда. Потом через эту вдохнул, закрыл и через это выдыхаешь с вибрацией. Ну тоже хотя бы полминутки-минуту. Все. То есть это как раз оно на мышцы носа очень хорошо прорабатывает. То есть просто очень часто оно ослабевает, стенки где-нибудь сдвигаются и все, и пошло-поехало. Плюс внутри проработка, плюс снаружи вот это вот составляющие мышцы, плюс, ну вот это как это, под подбородком, там зоб, тоже прорабатывается. То есть где-то за недельку можно восстановить, привести в порядок мышцы, даже если есть лишний вес, то мышцы хотя бы они будут это все держать нормально. Потому что обычно вот эти мышцы, они у нас больше по-другому никак не задействуются. Понятно, да? То есть это занимает буквально там максимум 5 минут в день, но надо регулярно делать, единственное, чтобы был эффект. И все. То есть таким образом запросто как раз улучшается кровоснабжение на шее, это раз. Это у тех, у кого проблемы вот с шеей, с позвонками, там какие-нибудь, вот бывает такое, когда кровь почти не поступает и состояние совсем дерьмовое становится. Либо, соответственно, если как раз какой-нибудь храп, то тоже эта штука классно работает. Есть вопросы тут? Главное не перегружаться поначалу, потому что некоторые упражнения, ну, мышцы могут быть настолько слабые, что упражнения будут тяжелыми восприниматься. Просто переходишь к следующему дальше сегодня.